Всем привет, вы на канале Скитальца, и сегодня мы продолжаем проходить мод Ветер Времени, третья часть. Поехали. В прошлой части я говорил, что мы пойдем в этой к Сахарову, но я тут у нас посмотрел, у нас действительно же есть шахтерский ремкомплект для починки моста в Лиманск. И есть задание вот, на наемников, который нам выдал командующий блокпоста. Да. И вот мы опускаем. Так что сегодня, я думаю, сходим в Лиманск. О, что-то так начало темнеть резко. Неужто выброс намечается? Да, действительно выброс. Ну, тогда опять пережидаем. Заодно и мост опустится. Да, полный ноль. Все, выброс закончился. Нельзя. Ох, нельзя. Теперь можем чапать в Лиманск. Вороны дохлые. Все, мы в Лиманске. Тут нас встречают собачки. Сталкер, это я, Сатрап. Помнишь, я говорил о деле? Заходи, поговорим. Сейчас мы поговорим. Вот и все. Так, тут, помнится мне, мины были. Где я в первой серии подорвался на них. Тут у нас энергетик. Так, вот мы уже подходим к наемникам. Сейчас поговорим с этим Сатрапом о деле. Что у тебя за дело? У входа в Лиманск будет ждать один человек. Он должен передать мне какую-то важную информацию. Нужно кого-то послать туда, встретиться с ним. Желательно кого-нибудь проверенного и неприметного, на вроде тебя. Хорошо, я помогу тебе. Отлично, все, что он тебе даст, сразу неси мне. Так. Это нам сюда. Так, ну ладно, пойдем навстречу. Смотрим, что нам там передадут. Так, вот мы пришли. Действительно, нас тут ждет человек. От Сатрапа. Вот, держи. Дал он нам контейнер. Теперь несем обратно. Вернулись мы к Сатрапу. Сейчас посмотрим, что он нам тут скажет. Вот, держи свой контейнер. Целостность. Так, посмотрим. Эй, это что за подстава? Чего такое? Тут взрывчатка стоит, вот что. При открытии кейса рванет. И что мне тут принес? Ты взорвать меня решил? Отвечай. Я ничего не знаю, я просто передал тебе то, что мне дали. А, ну хотя я погорячился. Это же специальный кейс, наш фирменный. Такой никак не взломать. Но если только ты где-то такой же пустой не нашел и начинил взрывчаткой. А информацию себе взял. Хотя ты должен был знать заранее как-то. Короче, знаешь чего? Я вот что надумал. Надеюсь, ты надежный парень и доверять тебе можно. Знаешь, кто мне информацию должен был поставить? Кто? Долговец Звонцов с блокпоста в Рыжем лесу. Если не он лично, то через посредника, так надежнее. У нас что-то типа контракта на взаимовыгодных условиях. Он мне информацию, я ему плату. Но что-то мне подсказывает, таким вот образом он решил прервать наш контакт. Ну что ж, ты это знаешь, что сделай? Что?
Убей этого Звонцова и всех, кто вокруг него. Весь блокпост уничтожь. Они все были в доле, и они все это заслужили. ПДА Звонцова мне принеси. Ну что, согласен? Хорошо, я согласен. Вот и прекрасно. Помни, убей каждого, принеси мне ПДА с трупа Звонцова в качестве доказательства. И я тебя щедро вознагражу. Как скажешь. Ну ладно. Идем в Лиманск. Опять. Вот мы снова в Лиманске. Сейчас посмотрим, как можно это задание выполнить. Так, ну что, Звонцов? У тебя есть связи с наемниками? А почему ты спрашиваешь? Наемник с Лиманска Сатрап сказал, что вы поставляете ему информацию. Так ты теперь все знаешь? Вот оно чего. Эй, парни, у нас тут всезнайка образовался. А ну валите его нахрен. Внимание! Какую гранату? Вот и все. КПК Долговца с блокпоста в Рыжем лесу. В сообщении содержится часть переписки с лидером наемников Сатрапом по поводу продажи документов из лаборатории X8. Далее по следующим сообщениям и заметкам становится ясно, что все долговцы продавали информацию наемникам, а далее нашли себе нового покупателя, который платит дороже. Опа, это что получается? Все долговцы продажные? Так, вернуться за наградой. Так, ну все, Сатрап. Вот, держи ПДА Звонцова, все убиты. Благодарю тебя, военный, держи награду. Ты сильно нам помог. Теперь, когда предатели мертвы, мы можем спокойно собирать свои манатки и уходить. Оставаться здесь небезопасно. Какой-то бархат он мне дал. Ну, бывай. Ага, артефакт. Но тоже радиоактивный. Хотя неплохой. Так, ну все. Видимо, теперь у нас одно задание. Это перебраться на Янтарь. Тогда увидимся на Янтаре. Так, ну вот мы и пробрались на Лиманск. И сразу я вижу кучу зомбированных. О, их тут прям дофига. Так, ну мы попытаемся. Или перестрелять их лучше. Ну, их тут прям много. Давайте пробежимся до бункера. Ага, они возле бункера тоже. Не, давайте сначала их перестреляем. Ну теперь вроде всех. Ну, когда их полутает, она
Продолжим уже возле Сахарова. Все, полутал я этих зомби. Одну минуту. Теперь можно поговорить с профессором. Да, нечасто я вижу здесь новые лица. Ну, что вы хотели бы узнать? Спрашивайте, я слушаю. Приветствую, вы ведь Сахаров? В общем, я интересуюсь сведениями о выбросах. И в частности, я хочу знать, как я могу встретиться с профессором Каланчой. О выбросах, значит? Любопытно. Какой целью вы интересуетесь? Позвольте у вас узнать. Ну, можно сказать, что из личного интереса. Информация же о них не засекречена, правда? Впрочем, вы правы, тайны в них никакой нет. Основная информация доступна каждому. Судя по выправке, вы военный, так? Как в зоне оказались? Я принимал участие в одной операции. Над Лиманском наш вертолет потерпел крушение. И вместо того, чтобы отправиться на точку эвакуации, вы расхаживаете по зоне и расспрашиваете про выбросы. Весьма оригинально. Даже по одному вашему виду я могу определить, что в зоне вы впервые. Ладно, не знаю, что конкретно с вами произошло, но это замечательно видеть в ком-то еще интерес к научным проблемам зоны. Я могу вам помочь. Это правильно, что вы упомянули профессора Каланчу, так как именно он обладает категорически важными сведениями касаемо вопроса о выбросах. Сейчас он должен быть на заводе «Росток», там расположена лаборатория. Связь мы с ней не держим, поэтому точно не знаю, там ли он еще. Пропуск в лабораторию строго ограничен, только по приглашению. Я попробую с ним связаться, но не уверен, что у меня получится и вас впустят. Однако выполните для меня одну услугу взамен. Вы поможете науке, я помогу вам, согласны? Что надо делать? Недавно в Лиманский заповедник я отправил экспедицию для проведения замеров термального образования. Вот уже какой день на связь никто из них не выходит. Мне сообщили, что они местного проводника взяли, который, как они меня уверяли, знает обо всех опасностях. Но, как я уже убедился, видимо, не о всех, раз допустил, что мои сотрудники пропали вот так бесследно. Контакты его они мне не дали, поэтому связаться с ним не представляется возможным. Думаю, вы сами можете догадаться, о чем я попрошу. Я знаю, что вы первый день в зоне, но все же не могли бы вы все-таки выяснить, куда же хоть предположительно могли запропаститься мои ребята? Ученых ведь трое, во главе с Шолоховым. Так, вы что-то все-таки знаете. Ну же, рассказывайте. Рассказываем профессору о случившемся в Рыжем лесу. Что же происходит, а? Просто прекрасно. Еще одна экспедиция завершилась фатальным провалом. Просто блеск. А кстати, что стало с Васильевым? Вы в курсе? К сожалению, нет, как и проводника, я его не нашел. Тоже, но хотя бы человека мы еще можем найти. Ну, возможно, я так думаю. С того места, на которое я их отправил, выход идет прямиком сюда. Так что я более чем уверен, что Васильев должен быть где-то поблизости, в окрестностях нашего бункера. Но что-то точно неладное случилось, раз он не вернулся. Да уж, мы бы сами отправили людей на его поиски, но вы сами видите, послать мне некого. Что же я, несчастного Овалова буду посылать в этот ад, который прямо за дверью нашего бункера находится? Вы подтвердили, что вы военный, так вот. Вы бы могли оказать нам такую услугу, найти любые сведения касаемо Васильева? Осмотрите всю прилегающую местность к нашему бункеру. Может быть, даже стоит на завод сходить, но для этого возьмите этот специальный шлем. Так вы хотя бы будете защищены от потери рассудка. Если же ничего не найдете, то бог с ним, идите сюда. Я направлю на Росток ваши рекомендации. Все-таки я не хочу, чтобы и вы погибли. Да, вот так вот и дает нам пси-шлем. Но у него тут еще один диалог есть касаемо призрака. Есть ли у вас особый препарат, который способен парализовать нервную систему? Есть такой. А зачем он вам нужен? Вы наверняка слышали про Лиманский заповедник, в котором бесследно пропадают люди. У меня есть информация, что с помощью этого препарата можно выяснить, почему это происходит. Ну что ж, слушайте меня внимательно. Да, ваши сталкеры мне множество вопросов задавали по этому поводу. Даже самому стало интересно, хоть это и не в моей компетенции. Мои наблюдения показали, что по странному стечению обстоятельств пропадают исключительно те люди, которые имели недавний контакт с излучением. Я предполагаю, что ночью, как бы так сказать, включается особая пространственно-гравитационная аномалия, наибольшая концентрация энергии которой образуется вокруг зарослей. Иначе говоря, растения каким-то образом впитывают большие сгустки энергии. При попадании в них живое существо телепортирует, а днем, вероятно, солнечная радиация как-то блокирует эти проходы, сдерживает их.
Так, вероятно, вы торопитесь, так что перейду сразу к сути. Не знаю, откуда у вас информация по поводу такого препарата, о котором вы упомянули, но в целом у меня была идея проверить одну вещь. Что будет с человеком, если он отключит свое сознание, находясь в лесу ночью? Я могу дать вам препарат, но строго для этой цели. Учтите, это будет крайне опасно, вы будете иметь дело с неопределенностью крайней степени. Вы готовы на такой шаг? Да, я готов. Держите и дай бог вам удачи. Так, вот и поговорили. Так, Рад был с Посоваловым. вами пообщаться. Да, можно поговорить. Ты не знаешь что-нибудь о пропавшей группе Шолохова? Здравствуйте. Я не владею детальными сведениями об этой группе, однако знаю, что специалисты приехали из-за рубежа, и лично с зоной еще ни разу не сталкивались. Что же касается ее поисков, то здесь я склонен предположить, что нужно направиться вам в северную часть озера, прямиком к местной аномалии. Там обосновалась непонятная группа наемников, словно караулят нас тут. Попробуйте побеседовать с ними. Правда, я до конца не уверен, что они вас даже подпустят к себе. Так, еще и наемники. Сейчас буду. Где-то возле озера. Так, хорошо, ну тогда... Так. Вот это, собственно, наши наемники. Тут у нас есть тайничок. Может, сходим, заберем. Хорошо. Да-да? Да-да. Так, ну я думаю сходить к этим наемникам, если получится порасспрашивать их по поводу ученого. Опа, а тут еще зомбированные. Да, придется перестрелять их. Так, вроде всех перестрелял зомби. Сейчас пойду продам кое-какие вещички-то и двинем к наемникам. Поворачивай глобли, сталкер. Тебе здесь делать нечего. Сталкер, вали отсюда, пока ноги не повыдергали. Что-то они не хотят говорить. Походу придется Ты стрелять. сюда полез, сталкер. Теперь ты труп. Ща мы хватаем. Что-то они на меня даже внимания не обращают. Вроде как по миникарте осталось двое. Так, ну вот и все. Так, значит, сейчас обыскиваем их. Смотрим, что тут у кого интересного. Так, вот нашел я походу главаря
под именем Пес. Вот при нем был КПК. Предпоследнее сообщение, адресованное некому Штырю. Короче, забирай все файлы и приборы с собой и валите сюда быстрее. Тех двоих жмуров там оставьте. Сталкера и научную крысу сюда тащите. Мы их зомбарям сдадим на завод без всего. Пускай помучаются. Следующее сообщение адресовано Думашину. Гонца к вам с посылкой послал. Если все нормально будет, прискочит как пить дать. Уведомите о получении заказа и пусть Алексей Павлович еще еды пришлет. Так, интересно. Собственно, проводник этот и ученый на заводе где-то. Да, и как раз на них задание есть. Так, ну хорошо. Есть тут что интересное? Артефактик. О, как он сразу лежал, удобно. Нашел я вот такой вот прицел на калашик у этих наемников. И еще один прицел. С МП5 снял. Сейчас тогда пойдем к Сахарову, продадим вещички и будем дуть на завод. Профессор. С чем Ну? пожаловали в мою скромную лабораторию? Услышал. Да-да? Так, я поспал у Сахарова. Будем двигать на завод. Не знаю, есть тут смысл пробежаться по тоннелю. Так, слышу зомбированных. 6 штук их тут. Пока. Ай-яй-яй. Один лучше другого. Два брата-акробата. Так, ладно, бежим теперь на территорию завода. А тут нас встречают. Ай-яй-яй-яй-яй. Я уже и броник покоцал. Ловите. Это у меня тут обновилось. Васильев убит, обратился в зомбированного. По мне там лупит пси-излучение. Но Васильева этого надо все-таки обыскать. Только у меня уже, правда, аптечек не осталось. Надо как-то по-быстрому зачистить этот завод. Вот ты прыгаешь, друг. Ух ты, сколько тут зомбированных. Ну, что-то как-то приуныл. Где же этот Васильев? Я до сих пор его трупа не нашел.
пистолета стреляет. Скелетник. Дегтярев. Опа. Комбез у него есть. Это случайно не лечебный берил? Лечебный берил, действительно. Так, ну этот пока мы выкинем. Хотя и выкидывать-то жалко. Ну в принципе, он практически во всем хуже. Можно выкинуть. Опа. А это как я тут очудился? Так, нет, все-таки идемте к Сахарову, расскажем ему о том, что узнали. Не думаю, что здесь действительно кто-то мог бы выжить, даже со шлемом. Поэтому идемте к Сахарову. Добрались до Сахарова. Профессор, сотрудник ваш, к сожалению, подвергся зомбированию, и мне пришлось его нейтрализовать. Обидно, конечно, но такого результата я и ожидал. Тут на янтаре по-другому никак. Ладно уж, в любом случае вы поступили правильно. Пускай человек лучше не мучается, не страдает в таком состоянии. Полагаю, задание я выполнил? Я думаю, что выполнили. Что ж, сейчас я буду пытаться выйти на связь с лабораторией и предупрежу о вас. Можете отправляться туда прямо сейчас. Это все. Извините, молодой человек, но выбросы не моя специализация. У меня не столь обширные знания о них. Да, если вдруг снова надумаете помочь науке, обращайтесь. У меня осталось еще пара проблем, которые некому решить. Да, дал он нам 4000. Давайте поговорим с ним по поводу проблем. Какими проблемами вам нужно помочь? На территории завода постоянно скачет интенсивность пси-поля. То она слабая, то она повышенная, а то и вовсе нулевая. Мы не в состоянии понять, почему так происходит. Необходимо провести замеры прямо оттуда, с территории завода. А это очень опасно. Поэтому я не могу не воспользоваться шансом доверить вам такое дело. Вы согласны? Впрочем, можно. Что нужно делать? Отлично. Я дам 4 специальных аппарата. Вашей задачей будет расставить их все в указанные участки на разной высоте. Давайте сюда свои сканеры, профессор. Мигом все будет сделано. Остерегайтесь обратившихся людей. Они очень агрессивны. Не ходите вглубь завода. И всегда носите этот защитный шлем от вредного воздействия пси-поля. Так, опять он нам выдал пси-шлем и сканеры. 4 штуки. Так, ну ладно. Встретимся уже в следующей серии с вами. А пока подписывайтесь, ставьте лайки. В следующей серии мы пойдем уже на завод. Сделаем эти замеры пси-излучения. Вот, и я думаю, отправимся на территорию бара. Искать каланчу. Ну, в общем-то, и все. Всем удачи и пока.